В эфире новости, в студии Василий Радченко. Здравствуйте. Смотрите в программе. Почти 400 пожаров произошли в регионе с начала года. Госпошнадзор отправился в рейды по объектам. Новый мусорный полигон построят на 27-м километре Вилюйского тракта в столице региона. 2 путевки на игры ДГ ждут победителей. В столице продолжается региональный чемпионат по многоборью. Всего в Якутии с начала года зарегистрированы почти 400 пожаров, 235 из них в жилом секторе. По сравнению с прошлым годом гибель людей от огня и дыма увеличились почти на 60%, а количество пожаров в целом выросло почти на 20%. Чтобы снизить пугающие цифры, сотрудники Госпошнадзора ежедневно проводят профилактические мероприятия с населением. В очередной рейд отправилась и наша съемочная группа, рассказывает Анна Васильева. 22 человека, из них 2 детей. Такова печальная статистика погибших в огне по Якутии. 15 человек получили серьезные травмы, это лишь с начала наступившего года. Львиная доля всех возгораний приходится на столицу региона, в частности под угрозой деревянный жилой фонд. 2021 год на территории города Якутска наблюдается рост пожаров. Инспекторским составом отдела надзорной деятельности и профилактической работы по городу Якутску в целях обеспечения пожарной безопасности проводятся профилактические мероприятия с гражданами, проживающими в многоквартирных жилых домах. Микрорайон Марха. Здесь уже неоднократно случались пожары, целых 3 только за 2020. И поэтому в прошлом году в 18 домах управляющая компания установила пожарную сигнализацию с выводом на пульте ДДС. Сейчас идут работы по ремонту электропроводки. Проводка нормальная у нас. Но она вроде пока не это. Но у нас крыша бывает течет. У многих в квартирах. Действительно, причины пожаров в подобных двухэтажках – это, как правило, неисправность проводки, прохудившиеся крыши, течи. Однако зачастую горожане и сами создают угрозу возникновения возгораний. Много где жильцы самовольно подцепляются, отключают, не изолировав, доделав работу, как полагается, бросают это, что несет, опять же, пожароопасную ситуацию. С начала года инспекторским составом проведено уже свыше 1200 подобных рейдов по жилфонду республики. И, конечно, в эти праздничные выходные дни контроль только усилен. Анна Васильева, Илья Сыромятников, Марха, Якутск. Министр здравоохранения России Михаил Мурашко обсудил с гендиректором Всемирной организации здравоохранения ход рассмотрения заявки на одобрение вакцины «Спутник Ви». Мурашко сообщил, что на сегодняшний день вакцину получили уже миллионы граждан. Прививка формирует устойчивые антитела, и клеточный иммунитет к возбудителю COVID-19 не имеет серьезных побочных эффектов. Вакцина, по сути, стала мировым бестселлером. Основной объем массовой вакцины от коронавирусной инфекции в России должен быть завершен до осени этого года. В ВОЗ заверили, что делают все шаги по тестированию и регистрации данного препарата. Выражаем надежду, что оценка будет основана на научных данных, а не на политике. Так глава Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев прокомментировал старт экспертизы российской вакцины от коронавируса «Спутник Ви» Европейским агентством лекарственных средств. Также, по его словам, ожидается, что представители ЕС посетят производственные площадки по изготовлению препарата. Дмитриев подчеркнул, что российская вакцина пользуется большим спросом в других государствах, включая Венгрию и Словакию, которые зарегистрировали препарат напрямую. Теперь об эпидобстановке в регионе. 39 новых случаев коронавируса выявили в Якутии за сутки. По данным оперативного штаба, из них в Якутске 29. По 2 случая зарегистрированы в Мегинакангалатском, Нерюнгринском, Тампонском районах. По 1 заболевшему зафиксировали в Алданском, Вилюйском, Кобяйском, Татинском районах. Полную вакцинацию от COVID-19 прошли почти 25,5 тысяч якутян, а первую вакцину на сегодня получили более 53 тысяч человек. Тем самым использовано более 95% препарата. Закон о том, что детей нельзя высадить из общественного транспорта, даже если у них нет оплаты проезда, вступил в силу сегодня, 7 марта. Напомню, кондукторы и водители не смогут высаживать из автобусов, трамваев и троллейбусов лиц до 16 лет, которые едут без билета и без сопровождения взрослых. Также новый закон дает полномочия региональным властям самим определять степень ответственности за безбилетный проезд с учетом местной специфики.
Но запрет на высадку детей без билетников касается всех. А вот если с ребенком едет взрослый, который отказывается оплатить их проезд, то обоих высадят на ближайшей остановке. 27-й километр Вилюйского тракта. Именно там будет находиться новый мусорный полигон в столице региона. Эта зона оказалась наиболее оптимальной. Она расположена на достаточном расстоянии, чтобы соответствовать всем требованиям безопасности, в том числе и авиационной. Во время публичных слушаний по оценке воздействия полигона на окружающую среду, которые состоялись на днях, общественность также поддержала данный проект. Проект нового полигона предусматривает разделение участка под размещение ТКО на производственную зону для захоронения, собственно, отходов и хозяйственную для содержания объекта. Поскольку первый этап строительства планируется полностью ввести до конца 2022 года, руководство республики поставило задачу ускорить работы в текущем году. Это позволит приблизить сроки рекультивации действующей свалки. Во исполнение распоряжения нами в прошлом году были сделаны подготовительные мероприятия. Это изыскание мы провели и заключили договора на проектирование. Ну и все сопутствующие работы по заключению договора там и так далее. Новый полигон будет построен согласно со всеми современными требованиями. Будет оснащен радиометрическим контролем, дренажной системой, противопожарными резервуарами и даже насосной станцией. К тому же предусмотрены защитные меры, чтобы не допустить таяния грунтов. Вокруг делается обваловка, ну, если так попроще объяснить, да, это, и потом теплоизолирующий и гидроизолирующий слой будет, потом будут ложиться наши отходы, естественно, и эти отходы, ну, как послойно будут покрываться песком. Также проектом предусмотрено строительство собственных очистных сооружений, то есть на полигон отходы будут поступать из мусороперегрузочной станции уже после первичной обработки и сортировки. Николай Коровин, Анна Васильева, Григорий Николаев, Якутск. В Минтруде объяснили новые правила заполнения электронных трудовых книжек. С сегодняшнего дня вступил в силу закон, разрешающий россиянам обращаться в пенсионный фонд для включения сведений в электронные трудовые всего стажа. В электронное трудовое указывают информацию с начала 2020 года, а предыдущий стаж сохраняется в бумажном аналоге. Перенос записей в цифру потребует личного обращения с бумажной трудовой в любое отделение ПФР. Гражданину предложат написать заявление с просьбой включить в электронную трудовую стаж за все годы работы. Росстат рассказал, какие продукты подорожали в феврале этого года. Куриное мясо в России выросло в цене на 4,7%, яйцо на 2,3%. Кроме того, на 0,2% выросла средняя стоимость подсолнечного масла, несмотря на содействие и соглашение о стабилизации цен. Тогда как сахар, напротив, подешевел на 0,8%, следует из данных Росстата. Союз птицеводов спрогнозировал снижение цен на яйцо в апреле. Также выросли цены на фрукты и овощи, маргарин, куриные окорочка, отечественную икру лососевых рыб, макаронные изделия, замороженную рыбу и замороженных кальмаров. К другим новостям. Сахафильм готовится к выпуску новой картины, основанной на реальных событиях. Озвучка проходит в стенах студии регионального кинопроизводителя. Так, в картине рассказывается про 1941 год, когда был ограблен золотой прииск в Алданском районе бандитами. Как рассказала команда киноленты, фильм был снят несколькими частями. На это повлияла пандемия коронавируса. Чтобы выпустить качественный продукт с отличным звуком, режиссер-постановщик усердно работает над переозвучанием фильма. Ведь во время съемок много посторонних звуков, которые порой не сразу дают должного эффекта. Сразу же после этого и работы фильм пойдет в массовый прокат. Переозвучки – это довольно частое событие. Бывает, часть оставляют и записанного на съемках, а часть уже переозвучивают. В зависимости, как ситуация. У нас довольно много людей было прямо на площади, очень много. Много транспорта, и поэтому что у нас все, скажем так, грязные в кавычках, поэтому лучше переозвучить. Житель Тюмени Андрей Шарашкин уже 2,5 года путешествует по России только на ногах. Мысль отправиться в пешее путешествие посетила мужчину еще в 90-е годы. Однако вернулся он к ней позже, когда вдохновился другими людьми. Так он вышел из Московской области и дошел до Анапы, а потом и до Владивостока. Еду во время путешествия мужчина покупает в местах, где останавливается. Вот выхожу. Если брать весну, лето, осень,
обычно я в палатке. Зимой, как правило, в гостиницах, где-то у меня подписчики приглашают себе, где-то друзья, где-то по-разному. На этом я не остановлюсь, потому что у меня еще есть Якутск, Сахалин, Камчатка непройденные, Северный Кавказ, за исключением Дагестана. Поэтому я больше никуда не хочу. Сегодня исполнилось бы 72 года борцу Роману Дмитриеву. Он являлся первым олимпийским чемпионом-якутянином, чемпионом мира и Европы, шестикратным чемпионом Советского Союза. В этот день спортивное сообщество, соратники, друзья, родственники возложили цветы к его памятнику в Якутске. Отметили его большую роль в развитии вольной борьбы в регионе, вспомнили вклад в продвижение имиджа Якутии на международной спортивной арене. На Олимпийских играх 1972 года в Мюнхене советские атлеты завоевали 50 золотых медалей. 5 из них внесли борцы, один из них был якут Роман Дмитриев. Он завоевал первое золото в самом легком весе до 48 килограммов. Сегодня для нас, для мужчин народа Саха, большой праздник. Для всего нашего народа. Сегодня свой день рождения, 72 года, должен был отпраздновать Роман Михайлович Дмитриев, великий сын своего народа. В 1972 году он стал олимпийским чемпионом, и это проложило путь для целой плеяды наших борцов якутского народа. Сегодня начинающие спортсмены, сегодня действующие спортсмены нашего народа равняются на наших великих старших братьев. Егор Филиппов стал чемпионом в весе свыше 70 килограммов и отправится на игры Дыгына. В столице подвели первые итоги регионального чемпионата по национальному многоборью. Второе место завоевал Владимир Федоров, третье – Артем Варданян. На мероприятии побывала и наш корреспондент Елизавета Васильева. 54 спортсмена и 2 весовых категории. В спортивном комплексе Дохсун второй день разгораются нешуточные страсти. Спортсмены соревнуются по 5 видам многоборья. Это прыжки, якутская вертушка, масс-рестлинг, а также хапсагай и бег на 400 метров. Из основной программы исключили стрельбу из лука и переноску камня. А женщины вместо хапсагая выявили сильнейшую в турнире халбас-карата. По итогам первого дня, по итогам 3 видов, среди мужчин до 70 килограмм лидирует Тимофей Большаков с Сунтарского улуса, а свыше 70 Егор Филиппов, Хангаласский улус, а среди женщин Адамова Евгения, Солданский улус. Одной из центральных схваток турнира, как обычно, является масс-рестлинг. Среди маджины есть и Сардана Осипова. Она мастер спорта весовой категории 55 килограммов. Подготовку к чемпионату начала с прошлого года. Далее по плану участие в играх Манчары. Тутум Эргиру – это для меня как бы новое. Я ни разу в этом еще не участвовала, не соревновалась. И поэтому результат, главное, свой план я выполнила. Я провернулась 14 раз. А сейчас по масс-рестлингу я выхожу в финал. В борьбе хапсагай лучший результат показали как новые имена, так и фавориты прошлогодних игр Дыгына. Так Егор Филиппов одолел Артема Варданяна, а Николай Матаннанов, напротив, проиграл многоборцу Геннадию Иванову. Многократный участник игр Иннокентий Колесов тоже пробует свои силы ради заветной путевки. С каждым годом национальное многоборье развивается, участников становится больше. И это дает очень большую перспективу, конкуренцию между спортсменами. И я бы посоветовал тоже всем молодым, начинающим упорно тренироваться. Спортсмены определяют сильнейших в 2 весовых категориях – до 70 килограммов и выше. Турнир, помимо возможности стать участником в играх Дыгына, также является отборочным этапом к играм Манчары, которые пройдут в Горном Улусе. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Якутск. На этом пока все. Не забывайте носить маски, дезинфицировать руки и держать социальную дистанцию. Спасибо за внимание и до свидания.